Что, пукнул, да? Бывает. Обосрался. Погромче. Да это я не вам, это я не вам. А кому? Так был какой-то мужик, э -э, сидел в туалете и как начал пердеть, я же переключился. Со страху. Я ему говорю, в армию надо идти, а он обосрался, видать, и не захотел. Никогда русских видят, все обсираются. Это нормально. Так он тоже был русский, наш земляк из Перми. Да. Mm. Я <laughs> ну, я им говорю, что я в военкомате работаю, что пацаны помощь нужна, подмога, так сказать. А подмогу не прислали. Вот такие, брат, дела нас с тобой вот тролливали. Понимаешь? Я вас сидел там да? А? И ну да, он, я им говорю, давай-ка я формулярчик возьму, повесточку типа выпишу, а он и сразу кирпичей наложил. А мы прям по и выписываете повестку? Да что же, у нас же военком продвинутый, парень серьезный, не, не какой-нибудь там черт нагулянный, образованный, продвинутый. В Белгороде, я же сказал. Или не сказал? Или не сказал? Нет, не сказал. Был... Да. Нет, это тот был, который, кирпичей, который кирпичей наложил, да. А... Вот. А у нас продвинутый военком, он говорит, закон позволяет в соответствии с указом президента вручать в социальных сетях подвески, подвески, повестки, блин, подвески. Это у нас такой сленг. А ну, можно подвесочку? подвесочку вам можно подвесить. Это 12, 12 бриллиантовых подвесочек. Конечно, можно. Однозначно. Так вот, позволяет, позволяет. И говорит, юрист единственный у нас в военкомате. Значит, иди работай. Ну, премию, конечно, за каждого привлеченного, а как иначе. И есть желающие? Ну, не скажу, чтобы много, не скажу, не скажу, но попадаются, крайне редко, но попадаются. В основном зэки, которым надо срок скостить или наоборот получить условно досрочно, досрочно или, или наоборот судимость, ну, no чтобы судимости у них не было. Скажите, вот, ну а когда СВО закончится, что с ними делать, с зэками, которые досрочно освобождены будут? А это же не наша задача, это во-первых. А во-вторых, мне кажется, что наша центральная власть не ставит задачу закончить СВО, а ставит задачу почистить, так сказать, ряды населения. Почему вы так решили? Ну а зачем зэков, наверное, еще отправляют? Утилизировать. А может быть, может быть, как Иосиф Виссарионович, Тюрьму освободить для новых зэков. Тут так дело. Да нет, наверное, вам все-таки кажется. Возможно, возможно. Я же как бы, как ну, допущение это озвучиваю. А зачем бы еще зэков на войну отправлять? Вы как думаете? Ну На войну же не только зэка отправляют. Ну, конечно, нет. Ну, а вы ну вы же про заказ спросили. Ну отчасти. вы же про заказ спросили. Да, ну, ЗАКА ЗА. ЗАКА спросили, что с ними делать? Я говорю, я не знаю. Ну, в принципе, ну как, а вы, а вы в общем, обозначили, как бы что население хочет почистить. Ну, ну безусловно, но если отправлять заказ, ну вспомните, как работал Вагнер. Они нам не подчинялись, у них собственное комплектование было. Но тем не менее, процентов наверное 70% из них уже никуда не вернутся. Они же на шли, а может быть и больше, чем 70. Ну, с какой ну, целью надо? это делается? Ну, это же было все, как вам сказать, на ой, добровольных началах, скажем так. Ну, конечно, то, конечно добровольно. Насколько мы информации владеем? Ну я же не об этом говорю. Вы же спросили, зачем я пытаюсь найти ответ. Ну, это же просто доп домыслы и допущения. Ответ, а, наверное, никто не найдет никогда. Да никогда. ладно, ну что ж, мы идиоты, что ли? Вот Иосиф, если ну, коп и не идиоты, если копнуть идиоты, в историю, да. если копнуть в историю, то а есть Иосиф... Остается, додумывать, домысливать. Ну почему же? Можно обратиться к историческим фактам. Иосиф Исарионович отправлял э, ЗК на убой с одной целью э, очистить тюрьмы для новых заключенных. Ну, это как посмотреть. Ну, они же свое дело сделали, как бы не было. Война выиграна, но результат как бы на лицо. Ну, тюрьма-то он очищался очищал с этой целью. Ну, как бы не только ж тюрьмы, как бы не только заслуга ЗК, скажем так, победа. Ну, вы же спросили про ЗК, я вам про ЗК и рассказываю. Разве я говорю, что только заслуга ЗК? Вы спросили про ЗК. Ну, ну правильно, вы а спросили, зачем происходит? отправляют ЗК? А? Я, я вам отправ... а? рассказывал, зачем. А? Да, а? да ну что вы? Вы же спросили, зачем отправляют ЗК и что с ними делать потом. Я вам рассказываю, как я это вижу. Нет, я не спросила, зачем их отправляют. Я вас спросила, что с ними потом делать. А потом, а, они будут... а, а потом, потом они будут, как герои войны, ходить по школам, рассказывать про свои героические подвиги. Ну, это же ну, уже это было все в истории. То, ну, и конечно. Ну, безусловно, да, вот да. и будут ходить по школам да. и рассказывать про свои героические. Кто-то станет учителем труда, кто-то учителем ОБЖ, кто-то физкультуру будет преподавать. Ну, это же дело так. Кто-то директором школы станет. Это же ну, самое же место геройским людям таким, правда? Вот вы хотели, чтобы директором школы вашего ребенка был такой герой? Ну, что ж вы сразу так усугубляете? Просто спрашиваю, хотели бы или нет. Но если просто как вопрос, ну, само собой, нет. Это как само собой разумеется. Как вы думаете, много ли людей хотело бы? Что именно? Ну, чтобы вот возглавил школу или преподавал ОБЖ, в школе Ну, конкретно об этом я не думала. А, конечно. Я, я за, я за, вот в это этом-то вот этом вся и беда, что никто не хочет думать. Я могу думать. сказать конкретно за себя. Нет, А беда в том, что у нас многие любят говорить голосом народа, ну, как бы за кого-то. Вот и все, вот в общем, беда. Абсолютно верно. Но я, как человек ответственный э, и а э, принявший присягу государству нашему, э, должен думать немножко и вперед. Поэтому, что ж, поэтому я, имея ту или иную ну, небольшую, но все-таки власть, пытаюсь отправлять их на самый передок. Кого их? Ну, тех, которые языка. А которые не языка, вот вы говорите, сижу здесь и, ну, как правильно выразиться? А, чем вы а, агитирую, рекрутирую, агитирую. вербую. Ага. Ну. Вербую. Ну, скажем так, да. А те, ну, которые не зака, да. те сами решают. Ну, кстати Но, говоря, в принципе, кстати, я считаю, если человек... Кстати, кстати говоря, у тех, что не зака, условия это похуже, чем у тех, кто, кто К. Ну, не знаю, я здесь поспорить не могу, потому что не в курсе. Ну, да, те, кто К полгода служили и на свободу, а те, кто не ЗК, те в армию пришли и до победы. Ну, наверное, как бы это логично. Да? А мне кажется, не очень. Ситуация, а, а, мне, это... а мне кажется, это несправедливо. Почему человек, а добро... не почему человек, который пришел в армию добровольно, или по указу о частичной мобилизации, не имеет окончания сроков службы, даже в перспективе. А ЗК имеет полгода, отслужил. Пускай, пускай на самом А почему вы меня перебиваете? Я, а же, я же еще не закончил. Я, я же еще не закончил. Ну так диалог тому состоит, что я же еще просто не закончил свою мысль, а вы уже перебиваете. Нет, у ну, меня немножко складывается впечатление, что вы свою идеологию навязываете mm -hmm. мне сейчас в данный момент. сидите. Что что? Свою идеологию навязываете мне, сидите. Вы тогда точно пытаетесь мне что-то рассказать. Я не закончил мысль просто. А вы нет, тут я с вами согласен. Мы действительно разговариваем об одном и том же. Но мне, мне кажется, как человеку военному, что несколько несправедливо, что человек с гражданки, пришедший на службу, на службу, царю батюшки, не может через полгода уйти на гражданку. А зэк может. Мне кажется, это несправедливо. Но мне вообще странно, что вы в чат рулетке об этом рассуждаете. Почему странно? У нас же Но свободная страна. Ну, как бы, да, но мне странно. Почему? Что в этом странного? Я гражданин своей страны, я говорю о проблемах, которые меня волнуют. Я служу в армии этой страны, и проблемы для меня эти насущные, буквально ежедневные. Мне эти вопросы задают люди, которые вербуются. А каким, каким образом вы агитируете вот людей? Что вы говорите? Какие аргументы приводите? А у меня самый железный аргумент – деньги. Это хороший аргумент. Поверьте, это очень хороший аргумент. Ну нет, просто я вам говорю о том, что если человек хочет отдать долг своей родине, агитация не нужна, то есть человек встает и идет. Да вы что? Тем более сейчас как бы и контракты да заключаются. Ну вот я об этом и говорю, деньги. Ну для этого агитация как такового. Ну, ну не это, не это вы так считаете, да. а мой военком считает, что нужно. Да, и, мне кажется, вообще бессмысленно. А мой воин, ну я же вас не агитирую, я на вас время, кстати говоря, трачу. Ну, вас, вас, ну как бы много людей слушают здесь? Да, много. Да? Но больше отправляют, на вас, да? Э -э нет, э -э ну все-таки есть, единица, но есть. Ну то есть выхлоп от моей работы небольшой, но он есть. Ну мы же все оплачиваем. Выхлоп, в смысле, вы имеете в виду, ну голуби, грубо говоря. Что-что? Выхлоп, вы что имеете в виду по словам выхлоп? Ну, люди, которые подписывают контракт на смерть. Контракт на смерть. Она решила переключиться.